Всех приветствую на нашем канале. У нас сегодня будет ремонт. Телевизор Samsung с проблемой не включается. Сейчас подключим его в сеть и посмотрим, какая у него проблема. Слышим, что какой-то звук издает телевизор. Индикатор у нас светится. Начинается автовключение. И все, телевизор включиться не может. И вот так вот он зацикленно моргает. Сейчас покажу модельку этого телевизора и начнем его разборку и ремонт. Вот модель телевизора на ваших экранах. Это LE26R81B. Телевизор с ламповой подсветкой. Сняли заднюю крышку телевизора. Тут у нас плата блока питания. Плата main, плата инвертора под металлической защитой. Здесь у нас идут подключения к лампам подсветки. Плата Текон, тоже закрыта металлическим кожухом. Также можете заметить на плате main такой вот прогар. Видимо, произошел он во время того, как пытались подключить разъемы в тюльпан. Но это не точно. Итак, сняли плату. Сейчас под светом можно будет лучше разглядеть прогар, повреждения. Значит, вот эта микросхемка у нас NTP3000, это звуковой усилитель. К обвязке этой микросхемы относится данный прогар. Также у нас есть плата донора. Она не рабочая, но это место, которое у нас пострадало на нашей плате, оно здесь целое. Так что отсюда можно будет снять компоненты и восстановить участок, который у нас поврежден. Итак, очистил это место от гари. Сейчас выглядит все симпатичнее намного. Можно разглядеть элементы, которые сгорели. Сейчас я поснимаю элементы, которые явно сгоревшие. Прозвоню соседние элементы на пробой, возможно, какие-то резисторы сгорели еще, но визуально целые. Вот. И дальше будем с донора перекидывать исправные компоненты на эту main-плату. Итак, снял сгоревшие элементы. Как видим, под ними прогорели и контактные площадки. Допустим, вот площадка прогорела. Здесь тоже, здесь кусочек остался от нее.
Надо будет все восстанавливать. Также у нас звенит в коротком замыкании вот этот конденсатор и вот эти два. Сейчас покажем. Замыкание, здесь замыкание, здесь тоже замыкание. Возможно, виновником является как раз звуковой усилитель. Это объясняет, почему при включении телевизор издавал такие звуки из динамиков. Вот. Скорее всего, звуковой усилитель тоже надо будет сейчас менять. Я его сейчас выпаю и проверю вот эти конденсаторы уже после того, как выпаем звуковой усилитель, ушло ли короткое замыкание или нет. Потому что вот эти вот конденсаторы — это питание этой микросхемки. Итак, снял с донора, подготовил к установке мелочевку. Это у нас резисторы 3 штуки, один конденсатор и одна катушка СМД. Сейчас буду их запаивать на место, а потом буду переставлять усилитель звука, микросхему усилителя звука. Так, поехали. Итак, вот что получилось в итоге. Микросхема сейчас, звуковой усилитель стоит с донора. Мелочевку SMD я заменил. Здесь я их спаял вместе, так как здесь дорожка, которая прогорела, это одна площадка. Ну, то есть они как бы вот этими концами стояли на одной площадке. Я их просто соединил вместе. То есть это катушка и конденсатор. Резистор, немножко у него обгорела маркировка. Ну а так все элементы сейчас на своих местах. Сейчас можно будет еще проверить, нет ли каких-то коротких замыканий, прозвонить еще раз все элементы на соответствие номиналам. И если все нормально, можно будет попробовать подкинуть плату в телевизор и проверить. Итак, на плате сейчас все нормально. Каких-то дополнительных проблем выявлено не было. Сейчас ее подкинули вот на телевизор, подключили разъемы. Сейчас попробуем включить, посмотреть, что изменилось, либо не изменилось. Писка нету, как было в начале. Это уже хорошо. Сейчас посмотрим, что там у нас телевизор, в каком режиме. Так, индикатор не горит, а у нас изображение есть, то есть он уже включился. Так, хорошо, тогда сейчас дособерем его до конца и будем уже проверять его, смотреть, что там со звуком. Так, телевизор у нас стоит сейчас на тестировании. BBC Earth Films представляет. Звук есть. Все работает. Так что мы его еще погоняем. Вот. Ну а проблема с ним, скорее всего, возникла из-за того, что подключали тюльпаны. И произошло какое-то замыкание. И вышибло вот эти все элементы, выгорели элементы, видели. И пострадала микросхема усилителя звука. Поэтому телевизор не включался и издавал такие странные звуки через динамики. Но при всей необозримой широте... На этом наш ремонт данного телевизора подошел к концу. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, пишите ваши комментарии. И до скорых ремонтов. Всем пока.
каменистой луной, которая вращается вокруг нее.